Привет всем зрителям канала Капай ТВ. Сегодня мы будем улучшать мой мангал. А для того, чтобы улучшить мой мангал, я собираюсь сделать спереди облицовочку. Здесь будут небольшие колонны и перемычка. Перемычка будет выполнена вот таким образом. Сейчас я объясню, как мы все будем делать. Ну, конечно, понимаете, да? Перемычка будет идти вот здесь. И закрывать вот это не самое красивое место. Я надеюсь, все получится красиво и эстетично. По крайней мере, мы к этому стремимся. Итак, как мы будем делать перемычку? Перемычку мы будем собирать с помощью шпилек. Вот у меня есть две шпильки, 16. Я их поставлю и буду через раствор нанизывать новые кирпичи. Идеально. Первый кирпич у меня лежит только для того, чтобы шпильки выходили, потому что я боюсь, что раствор схватит шпильки, и я не смогу ими уже маневрировать. Какую-то херню говорю. Кирпич это всего лишь проставочка, чтобы шпильки торчали, и мне можно было потом их затянуть. А теперь пойдет первый кирпич. Я положу раствор сверху и уложу его на тот проставочный кирпич. Я перепутал. Раствором кверху надо класть, блин. Раствором кверху. Нельзя просовывать в конце. Может забиться раствором. Блин. Сколько мне откровений чудных принесла эта мысль. И последний кирпичик. Опа, есть такой. Тут я пересмотрел свою концепцию. Раньше у меня здесь кирпичик выступал. Теперь я хочу, чтобы он был заподлицо. И сверху кирпич уже будет закрывать его полностью. И он не будет выступать. Я так и не понял, зачем он должен выступать. Значит, он не должен выступать. Поэтому мы его сейчас оторвем. Вот он. Но он на глине, оторвать его не составило труда. Осталось его укоротить. И для этого мы используем отверточку. Отметим полосочку реза. Что? Вот меточка есть. Отрезаем, ставим и готово. Все. Плюс-минус видно. Здесь готово. Теперь с той стороны то же самое. Судя по моей бороде, вы понимаете, что прошло побольше времени. И эта обкладка, хоть и дала эстетическую составляющую, но никак не улучшила ситуацию с дымлением при закрытии окна. И поэтому я решил попробовать вот что. Я прикрою трубу, то есть уменьшу сечение трубы. Потому что, мне кажется, слишком много воздуха уходит в трубу. Сейчас я разожгу с открытым окном, полезу на крышу, прикрою трубу, уменьшу сечение трубы и посмотрим, что изменится. А сейчас давайте зажгем этот камин. Посмотрим, как это горит. Сейчас, пока труба еще имеет стандартный мой размер. Она прям вот, как вы видите, так она наверх и выходит.
Достаточно большая труба у меня. Ну, что выросло, то выросло. И немного форсируем события. Строительный фен. Хорошо горит. Но пока оно горит здесь, я полез на крышу и немножко заужу сечение трубы. Оставайтесь, посмотрим, что изменится. Вы, конечно, это увидите, а я уж потом в записи посмотрю, как это изменится. Так, я немножко заузил, положил блоки, пеноблоки, которые прикрыли мне немножко по углам пространства. Но тяги достаточно. Даже сейчас видно, что тяги достаточно. Посмотрим, как оно горит. Горит хорошо. Но я и окно не закрывал. Сейчас закроем окно и посмотрим, станет ли эта вся конструкция дымить. Так, есть такое. Окно закрыто. Ну, увеличим количество угля, потому что газообразование от угля гораздо меньше. А мне нужно проверить, будет ли это все дымить. А вот и дым. Вот пошел дым. Возможно, я недостаточно заузил сечение трубы. Я заузил где-то процентов на 30. Дымит. Под этой решеткой находится подача воздуха из подвала. Ну, поэтому все так и горит. Но подачи воздуха недостаточно. Все-таки здесь давление падает быстрее. Надо попробовать еще заузить. Еще уменьшить сечение. Уменьшу я его в 2 раза. 30% перекрытия недостаточно. Ну, я так предполагаю. Посмотрим, что будет, если я 50% перекрытие сделаю. Может, тогда все изменится к лучшему. Оставим пока так. Мне все-таки нужно посмотреть результат. Я более чем вдвое уменьшил сечение трубы. В принципе, зимнее время. Тут будет меньше вымораживаться. Сейчас закроем окно, посмотрим. Какие-то пошли завихрения. Вот здесь идут завихрения. Пыль, ну, пепел вылетает. Делает обороты и обратно залетает. Очень интересная ситуация. Но нифига не рабочая. До этого просто все улетало в трубу. Сейчас дыма меньше. Окно закрыто. Но вот эта конвекция здесь. Возможно, ее не будет, если я сдвину дрова чуть глубже. И все это, может быть, решит. Сейчас проверим. Да. Нет, это так не работает. Заужение трубы ничего не решает. Дым
все равно воздух выходит. Попробуем открыть окно, посмотрим, что изменится. Потому что вот сейчас это хорошо наглядно видно, как горячий воздух выходит из печки, ну, из камина. Так быть не должно. Вот. Что это говорит? Практически мы поймали нейтральное положение. И в идеале все-таки воздух должен сверху засасываться в трубу. Посмотрим, сейчас уберу заужение трубы, оставлю 30% заужение, посмотрим, что изменится. Самому очень интересно. Открыл. Теперь заужение только 30%. Смотрим. Вот. Теперь идет подсос воздуха. Что и требовалось. В принципе, нет смысла заужать. Хотя вот 30% заужение, в принципе, работают. Да, тяга идет сверху. Это хорошо. В принципе, 30% можно оставить. Не знаю, как она будет работать на полном газу, когда будет много огня. Ну, можем добавить. Сейчас посмотрим. Вернем сюда все. Так. Вот, увеличил, я думаю, в 2 раза газообразование. Посмотрим и сейчас, что происходит. Тяга не изменилась. Боюсь, если будут сырые дрова, ее будет недостаточно. Ну, остается только еще заужать портал. Единственное, что я еще могу предположить, это все-таки заузить портал. Но если я заужу его еще, будет неудобно работать. Единственное предложение — это как-то ограничить подачу воздуха. Возможно, сделать решеточку. Опа! Опять вырубилась. Пойду смотреть. Почему-то опять выключилось электричество. Странно.